Ситуация в стране остается напряженной. Мы имеем широкую линию конфликтов по территории всей страны, начиная от Крыма, кончая Харьковом. И по всей территории этот конфликт опирается на те социальные протесты, которые мы наблюдали в стране последние три месяца. Мы платим дорогую цену, теряем ситуацию гражданского порядка и в то же время пытаемся выстроить новую систему отношений гражданского общества и милиции. Пока мы находимся в переходном процессе, в переходном периоде когда только-только э, начинается совместное патрулирование самообороны Майдана, э, громадских организаций и э, подразделений внутренних, э, Министерства внутренних дел. Надеюсь, что в самое короткое время это будет нормальным явлением уже на улицах, и потихоньку мы отойдем от э, существующей сегодня практики, э, которая очень опасна в цивилизованном обществе, практики самосуда, принятия решения э, на основе эмоций и все остальное. Мы согласовываем свои действия с Андреем Порубием по широкому спектру вопросов, практически постоянно удерживая мостик между ослабшим государственным механизмом и на высокой эмоциональной точке находящимся механизмом гражданского общества. Я думаю, что есть у нас несколько обращений и просьб, в частности у меня. Оно заключается в том, что в этот момент очень важно нам всем, понять, что сохранение баланса в обществе крайне важно для тех преобразований, которые делаются, в том числе в этом зале Верховной Рады, когда принимаются важнейшие законы. Потому что на уровне потери контроля вообще в стране над любыми порядками никакой закон работать не будет. В этой связи пока нам удается разрешать все конфликты мирно, за исключением тех случаев, когда мы видим случаи откровенного мародерства под прикрытием сил самообороны, под прикрытием каких-то лозунгов, люди откровенно грабят дома, останавливают машины. И эти ситуации недопустимы. Здесь мы будем переходить совершенно к другим мерам реагирования.